В этот прекрасный солнечный день мы вас приветствуем, дорогие гости, на нашей Охманской земле. Добро пожаловать нам на праздник! An diesem schönen Tag, sonnigen Tag, möchten wir Sie recht herzlich auf unserem Boden begrüßen. Liebe Frau Bürgermeisterin, liebe Gäste, wir bedanken uns ganz, ganz herzlich über diesen sehr, sehr schönen Empfang hier am Beginn der Gemeinde Hoffnungsfeld. Es war schon bewegend zu lesen, was Sie geschrieben haben. Herzlich willkommen, liebe Landsleute. Wir sind gerne gekommen, um mit Ihnen dieses Fest heute zu feiern. 135 Jahre Hoffnungsfeld. Es ist ja Ihr Fest und wir sind dankbar und froh, dabei zu sein. Und ich darf die Grüße übermitteln von unserem Bundesvorsitzenden und seiner Frau und allen Gästen, die hier sind, auch von den Gliedern unseres Heimatgemeindeausschusses. Уважаемая госпожа бургомистр, уважаемый господин директор, уважаемые жители, мы очень рады тому, что вы нас пригласили на свой праздник. И мы от имени всех гостей, которые приехали к вам, от имени господина Кельма, его жены фрау Ольга, от нас всех благодарим вас. Большое вам спасибо. Und dann nehmen Sie ruhig ein bisschen Brot und Salz, ja. Ich war schon bei vielen Empfängen dabei. Aber solch ein Transparent hat uns noch nie begrüßt. Но такой транспарант еще никто нам не показал. Und danken möchte ich der Presse, auch Fernsehen, die heute hier sind. Я хочу поблагодарить также прессу и телевидение, которое сегодня присутствует здесь. Und nun wünschen wir uns gegenseitig einen schönen, frohen Tag. И конечно мы желаем друг другу сегодня прекрасного и веселого дня.
Я mein Landrat. Das ist auch für den. Я был там, когда вас отобрали. Ирина Александровна, давайте приглашайте вас. Stufen. Da hat es die schönsten Plätze, da sehen wir wunderschön ins Dorf hinunter. Tatjana. Tatjana. Особенно уважаемые граждане Надеждовки. Sie sind in so großer Zahl hierher gekommen. Вас так много пришло сюда. Es ist nicht immer so. Это не всегда так. Und dass der Herr Landrat, die Vertreter der Verwaltung, die Bürgermeisterin und der Herr Direktor auch hier sind, um mit uns Andacht zu halten, freut uns sehr. Вы знаете, что и так как присутствуют здесь руководители, руководители районного масштаба и руководители представители этой деревни, я понимаю, очень рад тому, что вы здесь. Это не всегда так. Es sind viele Christen hier, die der orthodoxen Kirche angehören. Очень много пришло христиан, которые ортодоксальной веры sind. Und schon unsere Vorfahren hatten immer einen guten Kontakt der orthodoxen Kirche. И наши предки, у них тоже был большой контакт с ортодоксальной церковью. Wir sind als Lutheraner geboren. Мы рождены лютеранами. Und möchten jetzt einen Gottesdienst halten hier vor dem Gebäude der ehemaligen Kirche. И мы хотим сейчас проповедь произнести перед зданием бывшей нашей церкви. Und ich freue mich besonders, dass ein Enkel dieser Gemeinde, Günther Fossler, diesen Gottesdienst halten wird. Я рад тому, что внук члена вашей общины, бывшей Hoffnungsfelder, Гюнтер Фослер, будет держать проповедь. Also, Sie dürfen jetzt aufschlagen im Liederbuch. Es ist die Nummer 2, die Nummer Nummer 90, lobe den Herrn, den mächtigen König. Nummer 90, lobe den Herrn, den mächtigen König der Ehren. Wir singen die Verse 1, 2 und 5. Mikrofon,
Dieses Ortes gedenken dürfen. Wir wollen aber vor allen Dingen dir danken, dass du uns, die Nachfahren der Gründer, in verschiedener Weise geführt hast, dass du hier diesen Ort immer wieder neu aufrichtest. Wir bitten dich, schenke uns weiterhin nicht nur Frieden, sondern die Hoffnung auf deine Ewigkeit. In ein kleines deutsches Dorf gezogen bin, in der Nähe von Marbach, da bin ich zuerst auf den Friedhof gegangen. Когда я 20 лет назад приехал со своей семьей в одно немецкое селение, то в первую очередь я пошел на кладбище. Ich habe mir die Grabsteine angeschaut, um die Namen der Menschen, die dort beerdigt wurden und die Bürger dieses Dorfes waren, kennenzulernen. И я осматривал все памятники, читал надписи на памятниках, чтобы узнать, кто же здесь похоронен. Auf vielen Grabsteinen stehen bei uns in Deutschland Sprüche. Zum Beispiel Arbeit war mein Leben oder auch Bibelverse, zum Beispiel aus Psalm 31, meine Hand, meine Zeit steht in deinen Händen. На некоторых памятниках были такие надписи, типа «Работа – это была вся моя жизнь». На некоторых стояли библейские стихи, например, из 131-го псалма, что «Жизнь моя в руках твоих». Diese Verse auf den Grabsteinen, die fassen, so meine ich, das Leben eines Menschen zusammen. Meine Zeit steht in deinen Händen, das heißt, ein Mensch hat aus Gottes Barmherzigkeit und Gnade sein Leben geführt. Стихи, написанные на памятных, на мемориальных досках, они как бы заключают смысл жизни человека, который захоронен там. И эти слова, что мои пути мои сохранены в руке твоей, это говорит о том, что человек надеялся полностью в своей жизни на Бога. Одеждовка прибыли сюда в 1864 году из сел Виттенберг и Садовая, и они со смыслом дали название этому поселку Надеждовка. Это селение Надеждовкой, то есть село, имеющее надежду. Чтобы быть как бы двигателем этого села в его жизни. Бывшие жители должны были покинуть это селение. Вот эта церковь была освящена. До этой церкви стояли известные слова из Библии. Also, zwei Überschriften stehen dem Dorf Nadeshtovka. Hoffnung und der Zuspruch Gottes, ich will diesem Dorf Frieden geben.
Итак, два наименования на селе. Село имеет название «Надежда». И следующее слово из Библии. Я хочу дать мир на этом месте. Geistig. Im Glauben wollten die Siedler wachsen. Das war ihr Wunsch und ihr Ziel. Und die Hoffnung auf geistliches Wachsen, die suchten sie ausschließlich im Glauben an Jesus Christus. Жители поселка хотели жить с надеждой на Бога, и эту надежду они искали в вере в единого Бога. Gemeinschaften, einmal in diesem Teil des Dorfes und dann im anderen Teil, um auf Gottes Wort zu hören, sich von der Bibel her Zurüstung geben zu lassen. Один раз в неделю, в воскресенье, здесь, в этой церкви, проводилось богослужение. А потом, в течение недели, два раза еще собирались на домах, один раз в одном стороне села, другой раз в другом конце села, для того, чтобы иметь наслаждение в изучении Слова Божия для своего труда. Mütter starben, als sie Kinder zur Welt brachten, und so war Leid in vielfältiger Form hier im Dorf vorhanden. Их постигали различные несчастья, умирали дети, умирали матери во время рождения детей. И так различные трудности им приходилось переживать в своей жизни. Valerie, Mikrofon. Mikrofon. An Tatjana. Ein, zwei, gut. Tatjana, halt ihm, halt ihm. Еще.
Господня наша, святый посети среди да будет воля Твоя, и окуна не виси на земли, хлеб наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наши, пошли мастерям должникам нашим, и не веди нас в свое искушение, но избави нас от лукавого. Надеждатка, нежная, милая, край наш родной, край трударей, край наш детства, край наш счастья, край наш солнца и друзей. Улицы, скверы нарядно украшены, флаги, шары, многоцветье кругом, солнце и небо, дети нарядные, праздник пришел в общий наш дом. Право открыть праздник, посвященный 135-летию со дня основания села, предоставляется сельскому главе Белой Ирине Александровне. 135-летию основания Надеждовки, праздника Надеждовки, Хофнуксфельда считаю открытым. Unser Fest ist heute dem Jubiläumstag von Hoffnungsfeld gewidmet. Wir eröffnen unser Fest. Гостей. И прежде всего гостей из Германии, основателей и первых жителей общины Хофнунсфельд, ставшей праматерью нашей Надеждовки. Поприветствуем их! Господина Эдвина Кельма, председателя общества бессарабских немцев в Германии. Wir laden zur Bühne den ersten Vorsitzenden der Landsmannschaft der Bessarabien Deutschland. Frau Olgu Kern,
бессменную соратницу и помощницу господина Кельма. Wir begrüßen recht herzlich Frau Kelm, welche immer mit ihrem Mann zusammenarbeitet. Господина Гюнтера Послера, уроженца Хофнунсфельд. Wir begrüßen alle recht herzlich Herrn Posler, welcher hier geboren ist. Нам на праздник приехало много гостей. Среди них те, кто были уроженцами общины Хофнунсфельд. В их паспорте есть запись. Община Хофнунсфельд. Это Эмиль Рад. Werte Reisegäste, wir haben heute Gäste zwischen uns, in den Pässen von welchen steht Geburtsort Hofnungsfeld, Emil Rath. Гертрауд Шутц, уроженка Послер. Гертрауд Шутц, geborene Послер. Ирнгард Дильгер, уроженка Паул. Ирнгард Дильгер, geborene Паул. Хельмут Паул. Хельмут Паул. Областного совета. Wir begrüßen auch die Leute, welche zur Regierung gehören, zur Regierung unseres Dorfes, zur Verwaltung unseres Dorfes und die kommen auch aus dem Rajonverwaltung. Потапова Анатолия Петровича, Vizepräsidentin районной госадминистрации. Herr Potapov, Vertreter von dem Präsidenten der Ukraine in Arzis. Pilivana Konstantina Konstantinovicha. Председателя районного совета. Herr Pelivan, Landrat. Сегодня... который возглавляет сельский совет села Надеждовка со дня его основания. Родилась и выросла здесь. Все свои силы, сердце отдает на благо возрождения красоты, культуры и экономики нашего села. Das Wort ergreift die Bürgermeisterin von diesem Dorf, Frau Irina Bielea. Sie ist hier geboren und sie hat alles, alle Kräfte, also dem Dorf abgegeben. Und sie liebt sehr dieses Dorf. Дорогие гости, глубокоуважаемые жители поселения Хофнунсфельд, односельчане, мы празднуем сегодня юбилей 135 лет нашей родины Хофнунсфельд, Надеждовка. Liebe Gäste, sehr geehrte einmalige Einwohner des Seinen Hofnungsfeld, unsere Landleute, herzlich willkommen. Wir feiern heute das Jubiläum 135 Jahre unserer Heimatsammlung Hoffnungsfeld Надеждовка. Сегодняшняя Надеждовка, община Хофнунсфельд, была основана 1864 году. Она расположена между русскими, болгарскими и молдавскими селами. Со своими соседями у жителей села были всегда прекрасные отношения. Das heutige Dorf Надеждовка. Немцы приехали в пустые степи, сумели их сделать плодородными. Спустя несколько десятилетий за два поколения были степи покорены. Из неуверенных переселенцев они превратились в целеустремленных предприимчивых крестьян. Вместе с крестьянами приехало много ремесленников. Из маленьких мастерских позже выросли большие промышленные предприятия, где изготовлялись почти все сельскохозяйственные оборудования.
besiedelten das Leerland, macht es fruchtbar. Nach wenig Jahrzehnten im Laufe von zwei Generationen war die Steppe bezwunden. Aus den zaghaften Siedler waren zielbewusste unternehmungsfreundige Bauer geworden. Neben Bauer kommen viele Handwerker als Ansiedler nach Bessarabien. Ausmachen, Hasswerk bereiten, singen, spät kleine Industriebetriebe hervor. Ухоженные немецкие поселения с прямыми улицами, обрамленными акациями, белокаменные церкви с легкими башенками, школы, больницы, культурные заведения, благочестивые родители и воспитанные дети повсюду свидетельствовали об успешной деятельности и растущее благосостояние. Im Lande hergestellt wurden schmucke deutsche Siedlungen mit schnurgeraden Straßen im Sonn, von Akazienbäumen, schöne Kirchen, weiß getücht, mit einem lichten großen Kirchenraum, sorgfältig bearbeitete Felder und Weingärten, Schulen, Krankenhäuser, Kulturstätten, alle Ort zeugen von einer rastlosen Tätigkeit und wachsendem Vollstand der Kommunisten. 135 лет спустя должны были потомки первых поселенцев опять покинуть свою родину и красивые родные места. С тех пор живут их дети, внуки и правнуки в своей старой родине в Германии. Стараемся сохранить красоту улиц и зданий, создать счастливую жизнь. Wir lehren uns, wir heutige Einwohner des Dorfes, der Liebe, Treue der Erde, die heulen für euch ist. Wieder zurückzukommen und hier immer in Bessarabien behütet zu sein, erfüllt hat. Danke. Verehrter Herr Potapov, verehrter Herr Pelivan, liebes Ehepaar Platinov, verehrte Frau Bürgermeisterin Belea. Уважаемый господин Потапов, уважаемый господин Пеливан, уважаемая супружеская пара Братинов, уважаемая госпожа Белая. Was wäre unser Fest heute, am 5. September 1999, ohne die vielen Gäste aus Hoffnungsfeld, aus Nadeshtovka und den umliegenden Dörfern? Что означал бы сегодня наш праздник без гостей, которые здесь сейчас присутствуют, из Надеждовки, я думаю, также из близлежащих деревень? Ich möchte Ihnen danken, dass Sie hierher ins Stadion gekommen sind. Я так благодарен вам всем за то, что вы пришли на стадион. Verehrte, liebe Bewohner, verehrte, liebe Gäste. Дорогие жители, дорогие гости. Es war ein weiter Weg, den wir gegangen sind. Это был длинный путь, по которому мы прошли. Dass wir heute solch ein Fest. То, что мы сегодня такой праздник. Gäste aus Deutschland. Гости из Германии. Mit den Bewohnern von Nadeshtovka. Жителями Надеждовки могут отмечать вместе. То, что не может сделать президент в Киеве и наш посол в Киеве. Sie haben die Zeit nicht dazu. У них нет времени. Das dürfen wir stellvertretend für die Regierung tun. А мы будем как бы послами наших правительств. Einen Beitrag zur Völkerverständigung. Мы вносим вклад в понимание между народами. Einen Beitrag zur Freundschaft. Это вклад в дружбу между народами. Einen Beitrag zum Frieden. Это вклад в мир, в дело мира. Das, was wir heute feiern. То, что мы сегодня празднуем. Haben die Gründer von Nadeshtovka. Основатели Надеждовки практицируют. Практиковали. Sie sind mit Moldauer, Ukrainer und Russen auf dem Markt gewesen. Они были на базаре вместе с молдаванами, с украинцами, с Sie русскими. Haben miteinander Handel. Они друг с другом торговали. Sie haben miteinander gearbeitet. Они друг с другом работали. Sie haben miteinander gefeiert. Они вместе праздновали праздники. Und wenn wir in den deutschen Dörfern kamen, das habe ich noch als Kind in Erinnerung. Verehrte liebe Gäste, verehrter Herr Landrat, wir haben heute einen Gedenkstein eingeweiht. Italien, in Luxemburg, in Deutschland, in Polen. Sie erinnern uns
an den großen Vaterländischen Krieg. Они напоминают нам о Великой Отечественной войне. Und weil die Toten, an die die Gedenksteine erinnern, uns einen Auftrag gegeben haben. И так как те люди, которые погибли, и памятники стоят на их могилах, я считаю, они дали нам задание. Zu diesen Toten zähle ich auch meinen Vater. К этим мертвым я также отношу своего отца. Er ist auch im Krieg geblieben. Он тоже остался на войне. Aber hat mir etwas Gutes mitgegeben durch sein Sterben. Но со своей смертью он также вложил в меня что-то хорошее. Mein Junge, sorge dafür, dass in der Welt Frieden bleibt. Он сказал, мой сын, заботься о том, чтобы в мире был мир. Deshalb haben wir heute vor der ehemaligen Kirche ein Stein des Friedens geweiht. И поэтому я считаю, это небольшой памятник, но мы заложили его сегодня. Ich wünsche Я желаю der Gemeinde общине Hoffnungsfeld, Надеждовка, Hoffnungsfeld. Ich wünsche der Bürgermeisterin, я желаю dem вам, Direktor, Ирина, Бургомистр, dem Gemeinderat, вам, Директору, всем dem Kolkosbauer, dem Landwirt, dem Traktorist, всем Трактористам Frieden. Я всем вам желаю мира. Frieden in der Gemeinde. Мира в вашей общине. Ich schließe mit einem Gedanken. Я хочу закончить следующей мыслью. Als die Hoffnungsfelder diese Gemeinde gegründet haben, когда жители общины Hoffnungsfeld основали эту общину, haben sie ihr Leben auf zwei Fundamenten gebaut. Они построили свою жизнь на двух фундаментах. Das war das Fundament des Volkstums, der Landwirtschaft. Фундамент сельского хозяйства, фундамент культуры. Und das andere wichtige Fundament. Второй фундамент важный очень. War der Glaube. Это был вера, была вера. Das war das Geheimnis. Это та тайна. Dass in 125 Jahren. Что через 125 лет. Mehr als 100 deutsche Gemeinden что, представляете, на этой территории было построено более 125 колоний. Но это были не только немецкие колонии на этой территории. Viele bulgarische Gemeinden, moldauische Gemeinden, ukrainische Gemeinden. Были здесь построены украинские. Wenn diese beiden Fundamente der Grundstein eines Volkes sind, если эти два фундамента объединить, Glaube und Volkstum, Volkstum und Glaube, веру и, понимаете, основание вот того, что мы добились, dann sind wir auf dem Weg in eine gesicherte Zukunft. И тогда мы действительно нашли правильную дорогу в дальнейшее, в будущее. Auf allen Ebenen. На всех уровнях это правильная дорога. Und dann kann Frieden sein и тогда unter может uns. Быть мир, мир среди нас. Und Frieden in der Welt. И мир в мире. Vielen Dank für die Большое Möglichkeit. Спасибо. Dass ich heute an diesem Festtag dabei sein kann. Могу присутствовать на таком прекрасном празднике. Спасибо большое. Родители которого родились и трудились в общине Hoffnungsfeld. Истинному другу всех нас, кто проживает сегодня в Надеждовке. Liebe Vertreterinnen und Vertreter der Regierung hier aus der Region. Уважаемые представители администрации района. Sehr geehrte Frau Bürgermeisterin Ирина. Уважаемая госпожа бургомистр Ирина. Sehr geehrter Herr Bratinov. Уважаемый господин Братинов. Sehr geehrte Frau Bratinov. Уважаемая госпожа Братинова. Liebe Bewohnerinnen und Bewohner des Ortes Nadeshtovka, дорогие жители села, liebe Gäste aus Deutschland, уважаемые гости из Германии, ich darf Ihnen zuerst viele Grüße überbringen vom Heimatgemeindeausschuss der Gemeinde Hoffnungsfeld. Я хочу вам в первую очередь передать приветы из Германии. У нас тоже есть община, которая также называется, как здесь, Hoffnungsfeld. Vor wenigen Monaten sind wir in Deutschland, in Stuttgart zusammengekommen und haben dieses Fest von unserer Seite, von der Seite der Deutschen,
versucht, ein Stück weit mit vorzubereiten. Несколько месяцев назад мы собрались в Германии, в Штутгарте, представители, бывшие жители этого села, и попытались тоже принять какое-то участие в этом празднике. Und wir hatten dabei einen ersten Kontakt mit ihrer Frau Bürgermeisterin und dem Direktor der Kolchose hier, Herrn Bratinov. И тогда мы впервые, значит, созвонились, писали с представителями власти вашей деревни, это господином Братиновым и госпожой Ириной. Und ich dachte, wie schön und gut ist es doch, wenn es möglich, dass es möglich ist, dass es eine Brücke gibt zwischen den Menschen in der Bundesrepublik und den Menschen hier in der Ukraine und sogar hier aus Nadeshdovka. Вы знаете, я подумал, как здорово, что существует мост не только между Германией и Украиной, а между Германией и деревней Надеждовка. Und ich weiß, dass nun heute zu dieser Stunde die Gedanken vieler Menschen in Deutschland, die in Hoffnungsfeld geboren sind, dass diese Gedanken bei ihnen sind. Вы знаете, что эти люди, которые не смогли приехать, но уроженцы этой деревни, уроженцы Хоффнунгсфельда, которые остались в Германии, я думаю, что в эту минуту они с нами, и они думают о том, что мы сейчас на празднике. Stellvertretend für all die Menschen, die in Deutschland jetzt still mitfeiern, möchte ich einen Namen nennen. И как бы представителем за всех тех, которые сейчас тоже празднуют этот праздник в Германии, я хотел бы назвать одно имя. Otto Kleiber. Otto Kleiber. Leider hat sein Gesundheitszustand es nicht zugelassen, dass er heute unter uns ist. Ich möchte noch einmal zurückkommen auf das Jahr 1864, als Hoffnungsfeld gegründet wurde. Wissen Sie, da lebten deutsche Siedler in Wittenberg und in der Neuelft. Тогда жили немецкие переселенцы в Виттенберге и в Нойэльфте. Die Gemeinde wurde für die Menschen zu eng. Община стала для людей маленькой. Und für viele junge Menschen gab es in diesen Orten keine Perspektive, keine Zukunft. И для молодых людей вот в этих деревнях, в этих общинах уже не было никакого будущего, никакой перспективы. Und dann war es möglich, von einer Adeligen aus Odessa 1916 Desardine Land hier in Hoffnungsfeld zu bekommen. И тогда появилась возможность более 1010 приобрести здесь земли. Und nun hatten junge Menschen, junge Bauern, auf einmal wieder eine Zukunft. И вы представляете, у молодых людей появилась надежда на будущее. Vor ihnen Land lag das Feld der Hoffnung. Перед ними появилось поле надежды. Fruchtbarer Boden, den man bebauen kann. Прекрасная земля, которую можно легко обрабатывать. Und deren Familien Siedler auch für die Zukunft wieder eine Chance gab. И это появился шанс на будущее у людей. Ganz besonders den jungen Menschen Perspektiven für die Zukunft zu entwickeln. Перспективу для молодых людей, которые живут сейчас здесь. Perspektiven für die Zukunft zu geben. Als ich vor ein paar Tagen mit Herrn Direktor Bratinov von Hoffnungsfeld, liebe Gäste, ich hatte mein Konzept auf einem anderen Blatt geschrieben. Ich musste schnell umschreiben und deshalb habe ich jetzt etwas Mühe. Дело в том, что я должен был ее потом восстановить, и поэтому мне пришлось немножко долго искать. Herzlichen Glückwunsch zu Ihrem Jubiläum, das wir heute begehen dürfen. Я хочу сердечно поздравить вас с юбилеем, который мы можем отмечать вместе с вами. Es ist schön zu sehen, wie Sie mit viel Liebe das Dorf geschmückt haben. Это всегда очень приятно видеть, как вы украсили свою, с какой любовью свою деревню. Besonders aber freuen wir uns über Ihre Einladung. Мы очень рады особенно вашему приглашению. An die Nachkommen und Gründer
тому приглашению, которое вы дали, отослали потомкам основателей. Und an die Teilnehmer der Bessarabienreisen. А также пригласили участников путешествия по Бессарабии. Wir sind sehr glücklich und dankbar. An diesem ihrem Fest teilnehmen zu dürfen. Мы благодарим вас за то, что можем принять участие в празднике. Ich bin beeindruckt von der Weite ihres Landes, besonders aber von der Liebenswürdigkeit und Gastfreundschaft in meinem Geburtsort Hoffnungsfeld. Меня очень впечатлили дружелюбие, гостеприимство и просторы вашей родины. Начала рациональную работу. Dass dieses Geschenk zum Wohl aller Bewohner von Hoffnungsfeld beiträgt, das ist unser Wunsch vom Arbeitskreis. Этот подарок должен приносить пользу, это наше желание всего нашего коллектива из Германии, жителей Hoffnungsfelda. Sehr verehrter Herr Direktor Ignat Vasiljevich Bratinov. Уважаемый господин директор Братинов. Sehr verehrte Frau Irina Alexandrovna. Уважаемый председатель поселкового совета Ирина Александровна. Sie setzen sich in vorbildlicher und engagierter Weise für das Dorf und seine Bewohner ein. Вы являетесь представителями вашего села. Ich darf Ihnen im Auftrag des Arbeitskreises Hoffnungsfeld das Geschenk übergeben. Dazu haben wir den alten Brauch des Sparstrumpfes gewählt. Мы выбрали вообще один старый такой обряд. Наши предки сэкономленные деньги прятали в чулок. Ihnen allen die besten Wünsche für ein schönes und gutes Fest. И мы желаем вам самого хорошего праздника. Und Weisheit und Kraft für alle ihre zukünftigen Aufgaben. Мудрости и силы на дальнейшее. Jetzt wollen wir die Gelegenheit nützen, um noch ein paar Geschenke loszuwerden. Мы хотели бы сейчас использовать эту возможность и избавиться так в хорошем смысле слова еще от нескольких подарков. Und zwar wollen wir Blumen verschenken. И мы очень бы хотели подарить цветы. Und ich freue mich, dass die Irmgard Dilger geborene Paul und die Gertrud Schütz geborene Fossler nun diese Blumen überreichen. Einmal bitte ich, oder zum ersten bitte ich ganz herzlich die Frau Ludmila Bratinov hierher. Wir möchten ihr gerne einen Blumenstrauß geben. Und uns bei ihr ganz herzlich dafür bedanken. Uns ganz herzlich dafür bedanken, dass sie das Fest so gut vorbereitet hat. Eine große Hauptlast lag auf ihr. In der Schule. Die Frau Marina, auch sie soll einen Blumenstrauß von uns als Dankbarkeit bekommen. Und dann hat uns
Und dann hat uns in Deutschland sehr viel unsere Frau Kellen geholfen, ja, vielfältigerweise. Auch heute den Gottesdienst musikalisch umrahmt. Und der vierte Blumenstrauß, der soll für Sie sein. Gut, vielen Dank. Количество собравшихся здесь людей в Надеждовке действительно сегодня праздник. Also, wenn ich so viele Leute hier sehe, dann kann man sofort feststellen, ein Fest ist in Надеждовка. Уважаемые хозяева, уважаемые гости. Liebe Gäste, liebe Wirten. Более 135 лет тому назад пришли сюда первые поселенцы. Vor 135 Jahren kamen hier die erste. На землю, которая была освобождена русскими войсками вместе с украинским казачеством. Die kamen auf dieses Territorium, welche von den Türken durch die russischen Kosaken befreit wurde. Много прошло лет с той поры, много отшумело весен и ливней. Viele Jahre sind daher vergangen. Но мы сегодня, благодарные потомки, собрались здесь, на этом стадионе, для того, чтобы вспомнить о них и сказать им большое спасибо за то, что пришли они осваивать эту землю. Они оставили после себя село, которое называется Надеждовка. Als dieser Stück Boden verlassen wurde, dann haben sie für uns ein Dorf gelassen, Hoffnungsfeld. И я думаю, что дух их будет благодарен за то, что наследники ихние, за то, что мы пришли сегодня на эту землю, в это село, чтобы сказать большое спасибо за то, что основали здесь, а не на этой земле. Und wir denken an die Leute, welche dieses Dorf gegründet haben, und wir möchten alle vielen Dank an diese Leute zu sagen. Те, кто жил после них, многое сделали для того, чтобы село это стало краше и лучше. Die Leute, welche auch jetzt hier leben, die versuchen, das Dorf so schön wie möglich zu machen. Я думаю, что наши уважаемые гости и хозяева этого села, жители Надеждовка, с особой благодарностью сегодня вспоминают Ирину Александровну и Игната Васильевича за то, что они делают сегодня для того, чтобы село их становилось из года в год краше. Ich denke, dass die Einwohner von diesem Dorf auch sehr dankbar an Herr Direktor und Frau Bürgermeisterin sind. Чтобы земли их были богаче, чтобы богаче жили их люди. Sie machen alles. Sie möchten, dass die Leute besser leben werden. Я хочу сказать сегодня большие слова благодарности господину Кельму и всем. Ich möchte auch heute vielen Dank an Herrn Kelm sagen. И всем нашим гостям из так называемого дальнего зарубежья. An alle unsere Gäste, welche vom Ausland gekommen sind. За то, что они прокладывают тот великий мост, который называется мостом дружбы. Und ich möchte wirklich mich recht herzlich von Ihnen bedanken für die Brücke, welche Sie bauen. И я думаю, что этот мост будет настоящим сближением наших народов, наших культур. Ich bin überzeugt, dass diese Brücke auch arbeiten wird. Unsere Kulturen, unsere Nationen werden näher zueinander sein. Я хотел бы сказать и слова большой благодарности нашим законодателям и нашему президенту Леониду Даниловичу Кучме за то, что они своими законами позволяют вот так нам свободно общаться друг с другом.
Also, und ich möchte auch Dankeschön an die Leute sagen, welche Gesetze finden, welche Gesetze schreiben. Also durch diese Gesetze und dank unserem Präsidenten ist es möglich, dass wir heute miteinander sitzen und miteinander feiern können. Потому что, как сказал господин Кельм, у них, конечно, не хватит времени для того, чтобы побывать в десятках, сотнях, тысячах таких сел, которые есть сегодня на Украине. Wie Herr Kelm gesagt hat, das ist auch richtig. Diese Leute haben keine Zeit, kleinere Dörfer zu besuchen. Я думаю, что наши уважаемые гости всегда будут желанными гостями на нашей земле. Und wir möchten Ihnen, liebe Gäste aus Deutschland, sagen, wir warten immer auf Sie. Sie sind hier immer unsere Gäste. И мы всегда будем им говорить, милости просим к нам с добром. Und wir werden immer Ihnen sagen, herzlich willkommen. Я желаю всем крепкого здоровья, счастья, мира, добра. Gesundheit, Glück, Frieden, alles Gute. Пусть будут плодородны наши земли. Пусть расцветают наши города и села. И пусть мы, и наши дети, и внуки живут в мире, добре и согласии. Спасибо вам за все. С праздником вас, дорогие друзья. Уважаемые хозяева, уважаемые гости, у нас сегодня здесь присутствует и Константин Константинович Пеливан. Об этом уже говорили. Председатель районного совета нашего. Werte Reisegäste, heute ist uns auch zu Gast Landrat Herr Pelivan. У него сегодня тоже праздник. Совпал с вашим праздником. День рождения. Er hat heute Geburtstag auch. Давайте мы поздравим его от всей души. Здесь его очаровательная супруга Анна Николаевна. Здоровья им, добра, согласия, мира и счастья. Спасибо. Еще раз поздравляем Константина Константиновича и представляем ему слово. Landrat Herr Pelivan. Дорогие друзья, liebe Freunde, уважаемые надеждовцы, liebe Bewohner, уважаемые гости из Германии, уважаемый Игнат Васильевич, Анатолий Петрович, господин Кельм. Sehr geehrte Vertreter von der Administrativ- und der Verwaltung, sehr geehrter Herr Kelm. Мне сегодня приятно приветствовать вас на этой прекрасной земле, многонациональной земле, от имени депутатов Арцизского районного совета, от имени жителей села и района. Желаю вам здоровья, счастья, мира и добра. Мы присутствуем не просто на празднике дня рождения села. Мы присутствуем не просто на юбилее села. Мы присутствуем на земле, на которой живут много национальностей. Русские, украинцы, болгары, молдаване, гагаузы, немцы и много других национальностей. Всего в районе живет 38 национальностей. Мне приятно, что сегодня юбилей празднует не только Надеждовка. Сегодня юбилей празднует район Арцизский. Сегодня этот юбилей празднует Надеждовка в Германии. Желаю, чтобы дружба между нашим краем, нашей Бессарабией, нашей Украиной и Германией росла, процветала, крепла и все время продолжалась. Здоровья, надежды, веры и любви вам. С Богом! Слово
слово предоставляется руководителю совхоза «Шампань Украины», истинному хозяину Надеждовки, Братинову Игнату Васильевичу. Благодаря его умелому руководству, большому патриотизму и любви к красивому, наша родная Надеждовка стала прекраснее. Она занимает одно из первых мест среди сел Одещины. А совхоз «Шампань Украины» является ведущим хозяйством с большими экономическими достижениями. Ich habe Ihnen erzählt, hier befindet sich die Weinsuppose, heißt Champagne der Ukraine. Уважаемые руководители района, Анатолий Петрович, Константин Константинович, уважаемые господин Кельм, фрау Ольга, господин Фослер, дорогие гости, дорогие односельчане и все присутствующие. Празднуем день нашего села, общины Хохнунсфельд. В переводе «Поле надежды». Много нам или мало? 135 лет. Молоды ли мы? Сколько сбылось надежд за 135 лет? Для исты и всегда исполнялись. Смена поколений, сфера образа жизни, но вечной остается она для нас со дня основания, с 1864 года. Казахские степи, край ковыля и ветра наши основатели-переселенцы. И за два десятилетия превратили его в цветущий сад. Но история развернула судьбу наших предшественников, и они нашли свою родину в своей истинной родине Германии, оставив этот благодатный край с цветущими садами, плодородными нивами и добро. Надеждовка оставила без хлеба и крова, без родины и отчего порога, но с новыми надеждами. Постепенно, день за днем, сформировалось сельскохозяйственное предприятие совхоз-завод «Шампань Украины». И трудно шло его экономическое становление и развитие, но постепенно набиралась мощь и притворялись надежды. Also eine Sofuse, diese Sofuse nannten wir Champagne der Ukraine. Sehr schwer war die Auferstehung von die Gründung von dieser Sofuse. Die Leute, welche hier gekommen sind, die haben auch... Немецкие дома стали их родными очагами, обновлялись поля и сады, заполнялись фермы. Постепенно искристое вино потекло по артериям нового винзавода, и название «Шампань Украины» стало истинным выражением сущности совхоза. Для завода шампанских вин. Наши сорта вин и винограда известны в Украине и за пределами в странах СНГ. Сегодня совхоз «Шампань Украины» – одно из ведущих хозяйств в Арцизском районе и в Одесской области. Славит и приумножает его славу своими трудовыми ресурсами, труженики совхоза, виноградари и виноделы, хлеборобы и животноводы, механизаторы и водители. Ангелина Васильевна, Унгуряна Анна Николаевна, Терзи Евгения Сергеевна, Атаман Анна Петровна, Акимова Таисия Ивановна, Лупу Прасковья Ивановна, Кирка Ольга Ивановна, Атаман Иван Илькович, Девятярова Екатерина Ивановна, Крецу Людвина Александровна, Заикин Федор Алексеевич, Климович Марья Васильевна, Куцарев Иван Георгиевич, Иванов Михаил Семенович, Дудка Емельян Петрович, Гусев Александр Евгеньевич, Гонсарь Иван Федорович, Левчук Иван Яковлевич, Огурцов Иван Дмитриевич, Чумаченко Виктор Иванович, Чанчин Николай Александрович, Белый Александр Валерьевич, Череднюк Михаил Владимирович. Все остальные, кто не назван, также достоин чествования и сердечной благодарности. И я искренне благодарю всех тружеников за труд и старания в деле создания экономически сильного и конкурентоспособного хозяйства. Приглашаю гостей из Германии с юбилеем. Ich möchte auch die Gäste aus Deutschland zu diesem Jubiläumsfest gratulieren. Любовь и верность к земле, к родине, к родному селу живы в их сердцах. In ihren Herzen lebt nur die Liebe zu diesem Boden, zu diesem Teil der Ukraine. Сердечный огонь передается из поколения к поколению, и их сердечные стремления привели нас, сегодняшних жителей и их бывших жителей, к дружбе и сотрудничеству, к общим праздникам, встречам на нашей земле и на их земле. Только такие отношения между людьми приведут к исполнению наших искренних надежд и желаний, желаний мира и благоденствия на земле. Анатолию Петровичу, Константину Константиновичу за поддержку во всех начинаниях тружеников совхоза и жителей села.
Ich möchte ich auch. Управление в работе дает нам возможность реализовать наши цели как производственно-экономические, так и социально-культурные. Дают нам возможность претворять все наши надежды в нашей юбилейной надеждовке. Праздником! Желаю счастья, благоденствия, признателен вам, вам всем и благодарен. Liebe Gäste, liebe Einwohner von Nadezhdovka, ich möchte Sie recht herzlich heute zu diesem Fest gratulieren und alles, alles Gute wünschen. Dankeschön. Для того, чтобы возродить ее после отъезда немцев. Эти люди приложили немало усилий, немало стараний для блага Надеждовки. И в сегодняшних успехах совхоза есть и их немалая заслуга. Это Бабынина Пелагея Васильевна. Живет и работает для Надеждовки с 1954 года. Ausgezeichnet. Die besten Arbeiter bekommen jetzt die Geschenke. Бабынина Пелагея Васильевна, прошу поднять. Бабынина Лейте, welche im Jahre 1940 zu diesem Berg gekommen sind, als die Deutschen diese Berg verlassen haben. Die besten und die ältesten Arbeiter von diesem Kollektiv. Белая Мелания Ивановна, пришедшая в совхоз в 1954 году и проработавшая долгое время поваром. Пожалуйста, Белая Мелания Ивановна. Фрау Белавет Ангеруфен, вообще им ярен. Пришедшая в 1953 году в совхоз и посвятившая ему всю свою трудовую жизнь. Лебедева Зинаида Ивановна. Посвятившая развитию села. Удуб Евгения Тимофеевна. Стараются все свои силы направить на то, чтобы наше село выглядело очень красиво. И сегодняшнее ее состояние есть подтверждение этому. Соревнования за образцовый двор лучшими признаны дома следующих владельцев. Пелевана Василия Дмитриевича. Welche den besten Garten haben, also die saubersten Höfe, die schönsten Häuser, welche sehr sauber sind, ja, dafür bekommen sie auch Geschenke. Белой Анны Дмитриевны.
Дмитриевны. Дорогие друзья, давайте поприветствуем. Много сил и умений вложили в благоустройство нашего села специалисты нашего совхоза. Мигова Елена Ильинична. Денежные премии награждаются следующие бригады. Бригада Чанчина Николая Александровича. Бригадира, прошу. Einige von den Leuten, welche auch sehr gut gebaut haben und geholfen haben, bekommen heute auch Geldprämie. Бригадир Чанчин Николай Александрович. Бригадир строительной бригады Панайотов Демьян Петрович. Джон Мурадов Джума Дзюхан Марадович. Бригада строителей под руководством Шляхтицкого Николая Васильевича. Thank you.
благодарим всех за трудовые успехи и достижения. А сейчас слово для оглашения решения исполкома сельского совета предоставляется Белой Ирине Александровне. Держдовского сельского совета номер 9 от 3.09.99 года. Села Надеждовка. Рассмотрев результаты подготовки к празднованию юбилея 135-летия села Надеждовка, община Хохнусфельд, учитывая огромный вклад и активную деятельность по подготовке праздника, а также личный вклад в организации и укрепление совместной деятельности и сотрудничества, дружеских связей между жителями села Надеждовка и бывшими жителями общины Хохнусфельд, создание и укрепление экономического благополучия, социально-культурных и бытовых условий исполком решил председателю общины бессарабских немцев. Звание, да, звание почетный гражданин села Надеждовка. Вручить ему удостоверение, памятную ленту и подарок. Руководителю общинского совета Хохнусфельд в Германии. Присвоить ему звание почетный гражданин села Надеждовка, вручить ему удостоверение, памятную ленту и подарок. Искренне благодарим за приезд и участие в нашем празднике уроженцев общины Хохнусфельд. Гельмут Пауль. Wir begrüßen auch recht herzlich Herr Helmut Paul und möchten auch Geschenk überreichen. Emil Rath. Emil Rath. Wir möchten auch Geschenk überreichen. Kommen Sie zur Bühne, bitte. Irmgard Dilger. Frau Irmgard Dilger.
Wir möchten auch gerne an Sie Geschenke überreichen. Frau Schütz, wir möchten auch gerne ein Geschenk für Sie bereiten. Хочу выразить благодарность председателю райпосадминистрации Потапову Анатолию Петровичу за постоянную поддержку и внимание развитию и становлению села Надеждовки совхоза завода «Шампань Украины». Herr Potapov, Vertreter von dem Präsidenten der Ukraine in der Aktiv, bekommt auch ein Geschenk zu diesem Jubiläumstag. Ереван Константин Константинович, главе райсовета, за помощь в организации местного самоуправления. Поддержки всех начинаний сельского совета по благоустройству села Надеждовка. От имени всех присутствующих, от себя лично поздравляю его с днем рождения. Желаем счастья, здоровья, успехов и процветания всего нашего района. Выражаю искреннюю благодарность всем жителям, взрослым и детям за тот большой труд и понимание в организации, подготовке и участии в празднике. От всей души поздравляю. Желаю вам счастья, здоровья и всего самого-самого хорошего. Янову Анну Степановну, это зав. Арцизским району, за то огромное дело, за ту помощь, за тот вклад, что она вносит в нашу школу, в наше село и вообще во всем, во весь район. Желаю ей счастья, здоровья, всего самого-самого хорошего. Gratulieren und auch schenken und ein Geschenk für die große kulturelle Arbeit, welche sie hier leistet. Werte Reisegäste, offizieller Teil ist schon zu Ende. Jetzt beginnen wir mit dem Programm, mit dem kulturellen Programm. Но
Глаза в глаза, танго и рыбка.
остальное пустяки. Остальное. Ах, танго, и рвется сердце из груди. Танго, ты шепчешь мне, не уходи. Мы в этом танце, да неприличия близки. Станцуем танго, все остальное. Их весь ніг вазолі з бедойтен, та з їх сотраурих бін, ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkelt und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein. Die schönste Jungfrau sitzt dort oben wunderbar. Ihr goldenes Geschmeide blitzt, sie kämmt ihr goldenes Haar. Die Kraja, Nadjezdovka, здесь и твоя, и моя. С давних пор тут живут украинцы и русские, поселенцы болгарские и гагаузские. Издавна трудятся здесь молдаване, а рядом с ними живут и цыгане. Я хочу, чтоб солнце грело и березка зеленела, а под елкой смешной колючий ёж. Я хочу, чтоб все смеялись.
И я думаю, что многие из нас умеют вальс танцевать. Все дружно помашем рукой нашим гостям. Они хотят еще раз услышать вальс, потому что это песня на их языке, песня о любви. Thank you.
Спасибо. Плыл над водой тихий причал, где мы встречаться любили. Ты уезжал, любить обещал, на память кольцо подарил мне. Колечко на память, колечко, теперь не свободно сердечко. Скажи ты мне, речка, скажи мне, рябина, за что я его полюбила? Скажи ты мне, речка, скажи мне, рябина, за что я его полюбила? Мам, не пишешь нечасто, а на руке простое кольцо, оно мое горе и счастье. Колечко на память, колечко, теперь не свободно сердечко. Скажи ты мне, речка, скажи мне, рябина, за что я его полюбила? Скажи ты мне, речка, что я его полюбила. Дон диги диги дон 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 диги дон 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 диги диги дон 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 диги дон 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 диги диги дон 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 диги дон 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 диги диги дон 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 диги дон дон дон. Ох, тяжела эта печаль, лучше бы я не любила. Я бы тогда тебя не ждала, на милый причал не ходила. Колечко на память, колечко, теперь не свободно сердечко. Скажи ты мне, речка, скажи мне, рябина, за что я его полюбила? Скажи ты мне, речка, скажи мне, рябина, за что я его полюбила? Исчезла прелесть наших дней, все было срывом, все было срывом. Yeah.
я за собою не позвал, ты перестала ждать, перестала. Ты назови его. Громче! И подари
душе хранила. Ты назови его, как меня, и так люби, как меня любила, и подари все, что есть у тебя, всю теплоту, что в душе хранила. Спасибо! Но я бы не хотела знать агонию любви. Но осень на дворе, деревья в серебре. Увы, привычка охладила нас. Таяли и зачарованно читали мы красивый незаконченный роман про любовь без измен. Но все когда-нибудь кончается, так от любви давай уйдем сейчас, оставив незаконченный роман. Радостных воспоминаний.